Спасибо. Я так понял, что около гостей с 28 стран, по-моему, находятся на этой конференции. Это такое, с одной стороны, это огромное достижение, но с другой стороны, мне кажется, как бы Казахстану есть что рассказать, чем поделиться. И я практически уверен, что, во всяком случае, я так просмотрел список приблизительно. Наверное, в Казахстане уровень проникновения инноваций или цифровых услуг намного выше, чем в ваших странах, откуда вы приехали. Поэтому нам бы хотелось поделиться нашим успехом, рассказать, как мы это делаем. И все это произошло буквально за последние 3 года, я бы сказал, были феноменальные успехи, до этого была большая подготовка. Но я бы начал, конечно, с отзывов казахстанцев, наших любимых клиентов, потому что все, что мы делаем ради своих клиентов. Я бы хотел показать несколько отзывов, которые наши клиенты оставляют в соцсетях. Например, Максат, он купил на eBay одну вещицу за $10, через пару-другую минут француз ему пишет, что, чувак, я 10 лет продаю на eBay покупателям из многих стран, но никогда перевод на мой счет не проходил так быстро, как от тебя из Казахстана. Или, например, моя подруга с Германии обзавидовалась, когда увидела, как легко мы производим оплату. Или Каспий, молодцы, весь мир отстал от нас благодаря вам. Или за границей только узнаем удобства Каспий и чувствуем себя, как в прошлом веке. Я не хочу обижать другие страны, я хочу поделиться тем, что в Казахстане настолько круто, что мы безумно этим гордимся. И в Казахстане много разных приколюк, связанных с Каспий, которые поражают людей из СНГ. Это мы видим и в соцсетях, и на YouTube, и в ТикТоке. Все рассказывают, как можно, например, карту получить за 40 секунд, именную. И так Каспий показывает, остальные в 90-х застряли. Ладно, не буду троллить больше все остальные страны. Таких отзывов огромное количество. Они, конечно, нас все, с одной стороны, вдохновляют, но с другой стороны, просто показывают о том, насколько Казахстан совершил безумно колоссальный прорыв, показал феноменальные результаты. И, конечно, это благодаря, во-первых, нашим любимым клиентам, которые пользуются услугами, коллегам, которые развивают цифровые сервисы, и нашей команде, и Каспий, потому что Каспий является пионером, локомотивом и двигателем инноваций в стране. Миссия наша – это создавать инновационные сервисы, которые улучшают жизнь казахстанцам. Миссия для нас очень важна, потому что она у нас является частью нашего ДНК. Когда мы создаем продукты, а мы в первую очередь продуктовая компания, мы руководствуемся тем, что мы хотим создавать сервисы, которые улучшают жизнь нашим любимым клиентам. В этой миссии вы не видите никаких границ с точки зрения индустрии, в которой мы находимся. То есть, например, мы не любим, когда нас называют банком, хотя коллеги стараются называть нас банком. У нас нету ограничений по финансовые услуги, электронная коммерция, мобильные платежи. То есть любая индустрия, которую мы считаем подходит нашей миссии, что мы ее можем поменять так, чтобы она улучшала жизнь нашим любимым клиентам и казахстанцам, мы, следовательно, этой индустрией занимаемся. 2 продукта у нас, таких самых уникальных. То есть, во-первых, Kaspi KZ, это изначально то, с чего мы начинали, это приложение для физических лиц. Термин суперприложение, когда мы запускали, его не существовало. Мы на самом деле его начали использовать одними из первых. И суперприложение – это когда разные сервисы объединены в одном приложении. Сервисы совершенно разнообразные. И также, конечно, обязательно, чтобы этим сервисом еще и пользовались. Потому что можно создать приложение, его запустить, а пользуются им всего 2,5 человека. То есть, соответственно, суперприложение – это приложение, когда большое количество людей пользуются разнообразными сервисами в рамках одного интегрированного приложения. У нас есть интернет-магазин с бесплатной доставкой, travel, когда можно покупать ЖД и авиабилеты, QR-платежи, то есть это фактически мы создали платежную систему, которая позволяет нашим любимым клиентам прямо с приложения делать покупки напрямую в магазинах. Переводы, мой банк. Это все, что касается депозитов и кредитов. И госуслуги. Госуслуги мы начали запускать в 2020 году. И у нас также была идея, чтобы сделать госуслуги как можно более доступными для наших любимых клиентов и казахстанцев, чтобы люди времени не тратили на получение этих услуг. Это только часть наших сервисов. В нашем приложении есть другие сервисы. Например, недавно мы запустили сервис объявления, где можно продавать различные товары
друг другу. Есть второе приложение, это суперприложение для малого и среднего бизнеса, то есть Kaspi Pay. Здесь у нас есть маркетинговые сервисы, то есть, грубо говоря, вы, например, продаете в интернет-магазине на Kaspi.kz как электронная площадка, соответственно, вы можете подключиться и продавать, и продвигать свои товары. Вот, есть бизнес-кредит, вы развиваете бизнес, мы, следовательно, дадим вам финансирование для того, чтобы вы росли, создавали рабочие места. QR – это уже сторона предпринимателя, когда я могу принять платеж со стороны физического лица. То есть я как физическое лицо прихожу с приложением Kaspi.kz, у меня есть приложение Kaspi Pay или у меня есть устройство по приему платежей, там терминал, и, соответственно, мы через QR проводим транзакцию. Платежи в бюджет, когда можно быстро и просто оплачивать налоги. Удаленная оплата. Это когда вы можете выставить счет удаленно любому покупателю, и покупатель получит приложение Kaspi.kz прямо уведомление, соответственно, может с приложения прям в секунды, в реальном режиме времени оплатить. Вот как тот француз говорил, что деньги сразу пришли. Вот, и платежи. Вы точно так же можете оплачивать различные платежи своим контрагентам. Это также ограниченный набор сервисов, которые на этом экране помещаются. На самом деле их намного больше, и мы их постоянно расширяем. С одной стороны, у нас есть приложение для малого и среднего бизнеса, с другой стороны, есть приложение для физических лиц. Соответственно, это вот таких два важных суперприложения, которые мы развиваем. Что касается суперприложения для МСБ, сейчас около 4000 партнеров у нас. В основном это компании малого и среднего бизнеса, казахстанские компании, которые увеличивают продажи, развивают свой бизнес, создают рабочие места. Следует 12 миллионов пользователей с одной стороны, 400 тысяч партнеров с другой стороны. И мы создаем такую бизнес-модель, которая вместе связывает, с одной стороны, малый и средний бизнес, продавца, а с другой стороны, покупателя. Вот, следовательно, есть платежная система или система платежей. QR-платежи являются основой этой платежной системы. Вот, есть e-commerce платформа, то есть и, в принципе, возможность продавать вместе с вами. То есть, соответственно, вы можете разместить там товар, например, у нас в интернет-магазине. Вот, мы его будем продавать и также бесплатно доставлять по всему Казахстану. Или вы можете просто подключиться к Kaspi Pay и увеличивать свои продажи, когда покупатели будут приходить к вам в магазин, например, и приобретать товары в рассрочку. И доставка. Соответственно, e-commerce вместе с доставкой. С одной стороны, вы с самого начала, когда у нас не было доставки, вы подключались и продавали в рамках одного города. Потом после этого мы сделали доставку по всему Казахстану. Соответственно, теперь вы можете продавать на весь Казахстан. И сейчас, в данный момент, мы очень активно развиваем постаматы. В прошлом году постаматов Kaspi вообще не было нигде. Сейчас уже 3000 постаматов стоит по всей стране. В конце года будет 4000 почтоматов. Это, грубо говоря, возможность, когда вы заказываете товар, выбираете почтомат, потом приходите, сканируете QR-код, открывается ячейка автоматически, прям как по вашему приказу, и вы забираете сразу свою посылку из почтомата. То есть в конце этого года у нас будет 4000 почтоматов по всей стране. Мы очень много инвестируем в доставку на данный момент. В результате наших усилий и усилий наших коллег, Казахстан показывает феноменальные результаты по безналичным платежам. То есть безналичные платежи в Казахстане выросли в 5,4 раза за последние 3 года. То есть 72 триллиона тенге в 2021 году был объем безналичных платежей. Но самое главное, это не объем, а доля. Да? То есть если мы возьмем первый квартал 2018 года, 26% было всего лишь безналичных, 74% были наличные платежи. В 2021 уже в 4 квартале 80% безналичных. 20 наличных. Но я даже сам, я единственное, когда достаю деньги со своего кошелька наличные, только когда нахожусь за пределами Казахстана. Я вообще наличные не достаю, когда нахожусь в Казахстане, и мы расплачиваемся все QR-кодом или любыми другими сервисами, которые создают и наши коллеги тоже. То есть это является огромным прорывом, это один из самых высоких показателей в мире, и я говорю вам про 2021 год, хотя на самом деле в 2022 рост продолжается. Только Kaspi растет более чем 50% по сравнению с прошлым годом. Поэтому этот показатель, я думаю, в конце года уже должен быть 85-90% где-то в 2022. Электронная коммерция, соответственно, тоже развивается очень высокими темпами. В 3,2 раза рост электронной коммерции в прошлом году, это был более 1 триллиона.
в 2021. Вот. Электронная коммерция, понятно, является двигателем малой торговли. Соответственно, чем больше компаний будет создавать свои платформы, чем больше будет конкуренция на рынке электронной коммерции, с одной стороны, будет хорошо потребителям, а с другой стороны, будет хорошо и предпринимателям. Ну, мы со своей стороны за последние 3 года, наверное, в технологии проинвестировали около 150 миллиардов тенге. То есть мы как компания, которая постоянно инвестирует в технологии, после этого мы даем возможность малому и среднему бизнесу к этим технологиям подключиться. То есть ни одна компания в Казахстане, особенно малый и средний бизнес, такие объемы инвестиций позволить себе не может. Соответственно, мы со своей стороны инвестируем в технологии, их создаем, а потом открываем платформу для того, чтобы любая казахстанская компания, особенно малый и средний бизнес, могли подключаться, там, принимать платежи, торговать по всему Казахстану, делать рекламу, получать финансирование и так далее. Госуслуги. Госуслуги мы запустили в 2020-м. Начали активно запускать. Соответственно, у нас есть некоторые самые популярные сервисы. Это налоги, социальный счет, цифровые документы, регистрация бизнеса, это когда предприниматель может зарегистрировать свой бизнес, переоформление автомобиля и замена водительских прав. Это один из самых последних сервисов, который мы запустили. Мы запустили замену водительских прав приблизительно в сентябре, по-моему, в первой половине сентября, ну или в конце августа. Вот результаты пользования госуслугами. То есть здесь, конечно, самое главное, это не просто сделать сервис. Да, нужно сделать такой сервис, чтобы им пользовались люди, и чтобы люди возвращались, потому что если сервис хорошего качества, пользователи будут возвращаться. Если сервис вы сделали, когда у вас там залогиниться невозможно, там приложение перезагружается, там платежный инструмент подключить невозможно, там цифру вбить невозможно, но люди после этого и пользователи не будут возвращаться. Если кто-то хочет стать инновационной компанией, нужно обязательно текущие клиенты и пользователи должны быть супер довольны. В противном случае вы просто запускаете все последующие сервисы, люди им не пользуются. Они пользуются не по причине того, что вы плохой сервис запустили, там классная команда у вас новая возникла, и вы запустили классный сервис. А потому что все предыдущие сервисы у вас не работают, люди ими пользуются, им это не нравится, и поэтому какой бы крутой сервис и следующий не запустили, вы не получите желаемого результата. Поэтому желательно, чтобы клиенты в целом были довольны вашими продуктами, только в этом случае будут пользоваться вашими услугами. 8,5 миллионов казахстанцев посещает раздел госуслуги, это мы говорим про ежемесячное посещение. 371 тысяча зарегистрированных автомобилей. Это мы говорим про цифры только 8 месяцев. 561 миллиард уплаченных налогов, 4,5 миллионов пользователей цифровых документов, 153 тысячи зарегистрированных предпринимателей и 22 тысячи казахстанцев заменили водительские права. Этот сервис мы запустили совсем недавно. Поэтому пока у нас здесь до 22 тысячи всего лишь, но я думаю, уже будет скоро очень много. Как работает каждый из сервисов, я хотел бы очень коротко сказать. Вот, например, регистрация автомобиля – это один из самых первых сервисов, который мы запустили. Сейчас каждый второй автомобиль в Казахстане регистрируется с помощью Каспи. Но это не просто регистрируется с помощью Каспи, а то, что люди не ходят в ЦОНы, не сдают эти документы, то есть все происходит полностью онлайн. Ну, грубо говоря, когда наши любимые клиенты иногда рассказывают, мы за ужином можем переоформить друг на друга автомобиль. Вот приблизительно как выглядит процесс в Казахстане сейчас. То есть вы, следовательно, можете оплачивать сумму, вы можете выбрать госномер, и вы получаете уведомление о том, что сделка закрыта, и если вы хотите физический номер взять, мы пока доставку не сделали самого номера, вам придется только за этим номером пойти в ЦОН. Или, например, зарегистрированных предпринимателей. 153 тысячи предпринимателей зарегистрировалось с помощью Каспи, это 40% всех регистраций. То есть 4 из 10 бизнесов, которые регистрируются сегодня в Казахстане, регистрируются с помощью нас. Точно так же вы выбираете вид деятельности, вы выбираете налоговый режим, который у вас есть, заполняете данные, бамц, и ваш бизнес зарегистрирован. На самом деле, я иногда слышал отзывы, что даже мои собственные знакомые иногда там, о, как классно, надо бизнес зарегистрировать, и начинают играть. И приходит уведомление, а вы уже за 1 минуту зарегистрировались. Но у нас, мы говорили с нашими клиентами, теперь другая сложность. Зарегистрироваться-то можно легко, а как закрыть-то, если захотеть? И мы от многих индивидуальных предпринимателей слышим пожелание, что можно как бы сделать сервис, чтобы мы так же легко закрывали, как и легко открываем. Вот, соответственно, мы, наверное, этой задачей тоже займемся. Мы постоянно общаемся с нашими клиентами, вот это один из отзывов, который мы точно получили. Вот, 22 тысячи казахстанцев поменяли водительские права через Каспи. Это приблизительно каждый третий. Каждое третье изменение водительских прав. То же самое, как это происходит. Реально классный сервис. То есть вы фотографируетесь,
Потом после этого вы делаете подпись. Есть одна штука, которая меня всегда бесила. Я не знаю, она бесила вас или нет. Смотришь на паспорт, смотришь на права, и реально подпись не нравится, фотография не нравится, хочется что-то сделать, но как ее сделаешь? Тебе уже права выдали, как бы паспорт прислали. Да? Соответственно, у нас есть классный сервис, вы можете поменять фотографию или изменить подпись. И вы можете это делать до того момента, пока вам это понравится. Вот, и бамц, вы получаете сразу свои права в цифровых документах. И единственное, что нужно будет сделать, это если вам правда нужен пластик, вот, соответственно, за пластиком нужно будет сходить. Но все эти сервисы мы делаем с госорганами, то есть задача, как бы, с одной стороны, госорганы открывают сервисы для того, чтобы частные компании, как мы и наши коллеги могли пользоваться этими сервисами и предоставлять клиентам. С другой стороны, мы видим, как бы, нашу роль в том, что, улучшить клиентский опыт, потому что мы продуктовая компания, мы точно это умеем делать, у нас потрясающе работает, наша команда просто, она безумная, реально. Я каждый день получаю огромное удовольствие, что я работаю с нашими ребятами. Второе, это то, что мы как бы своими технологиями помогаем эти технологии делать возможно, чтобы их масштабировали. Да, потому что это одно, это сделать сервис и заявить о нем, а там 2 человека им пользуются. Да, а второй сервис сделать, и им пользуется 1 000 000 человек. А чтобы 1 000 000 человек пользовался, там нужны совершенно другие технологии. Мы, соответственно, этими технологиями помогаем. Ну и плюс все команды, то есть Министерство цифрового развития много раз звучало здесь, там, НИД, но мы также работаем там с правительством для граждан, Министерство финансов, Комитет госдоходов, Министерство здравоохранения, внутренних дел. У меня здесь есть возможность всех перечислить, потому что реально мы им очень благодарны. Я на одной сессии выступал, и я там не смог перечислить. Вот здесь я просто хочу реально Министерство здравоохранения, Министерство внутренних дел, Министерство труда, Министерство юстиции, Комитет по статистике Генеральной прокуратуры и Комитет по административной полиции МВД. Вот эти ребята, они вместе с нами эти сервисы запускают. Как правило, мы одной командой работаем, все это упрощаем, оптимизируем, даем технологии. Потом после этого сервис начинает становиться масштабируемым. Ну и плюс любой другой может этим сервисом также воспользоваться, я имею в виду любая другая компания. И мы делимся знаниями. Вот за все время, с которым мы работаем, наши ребята очень многому научились. И мы надеемся, что мы передали много опыта также всем министерствам, ведомствам, госорганам, которые с нами в рамках этих проектов работают. Ну и мы постоянно инвестируем в своих собственных ребят, сотрудников. Вот, например, одна из инициатив, которая у нас есть, это корпоративный университет Kaspi Labs. Основное стратегическое направление у нас это Big Data, UX Analysis, Development. 12 тысяч заявок мы получили в 2022 году. И 200 студентов выпустили. Часть еще пока продолжает обучение. Только 50 человек в Kaspi KZ работает. То есть всех остальных мы даем возможность, в смысле инвестируем в людей, чтобы работали во всех других компаниях. И мы просто глубоко верим в то, что технологии улучшают нашу жизнь и улучшают благосостояние каждого. И второе, это то, что чем больше будет людей, которые имеют отношение к технологиям, в комбинации с тем, что технологии улучшают нашу жизнь, тем быстрее наша жизнь будет улучшаться. Вот мы в это очень верим, и поэтому инвестируем в образование как собственных наших сотрудников нашей команды, так и любых других. Спасибо большое. Kaspi KZ сделано в Казахстане.